Добрый день, канал. Сегодня вам расскажу о кашле. В чайной ложке меда добавить 2 столовые ложки семян, аниса и щепотку соли. Все это залить стаканом воды, довести до кипения, процедить и давать ребенку по чайной ложке через каждые 2 часа. Второй способ. При сухом кашле взять неполную столовую ложку сахарного песка и подержать ее на огне, пока он не станет темно-коричневым. Затем вылить в блюдце с молоком. Полученную конфету держать во рту до полного рассасывания. При сухом изнурительном кашле взять майонезную баночку меда и чайную ложку порошка имбиря. Варить все это на медленном огне 4-5 часов. Полученную массу остудить. А когда она затвердеет, наколоть на кусочки. Принимать по одной конфетке 3 раза в день. Кашель станет медленно угасать. Детям перед конфетой можно давать чайную ложку настоя подорожника. Заварить чайную ложку травы в стакане кипятка. Можно принимать сок моркови с медом 1 к 1 по 1-2 столовые ложки 2-3 раза в день. Или сок репы с медом по 1-2 столовые ложки 3-4 раза в день. Мед можно прокипятить, иначе кашель усилится. Вскипятить стакан свежего непастеризованного молока с 2 сушеными желтыми винными ягодами, инжиром. Пить 2 раза в день после еды по стакану в горячем виде. Чай из плодов шиповника с медом не только укрепляет организм, но и является хорошим профилактическим средством от простудных заболеваний. 15-20 грамм полыни настоять на пол-литра водки. Чем дольше, тем лучше, но не менее 24 часов. Принимать по столовой ложке 3 раза в день перед сном. Детям это средство противопоказано. Пропитать шерстяной носок, лоскут с уксусом, прованским маслом и камфорой. Приложить его к груди на ночь. Положить на шею сзади компресс из хрена, натертого на терке. Наполнить длинные шерстяные чулки горячей мякиной и надеть их на больного. Это средство испытано на многих больных. Горчицу в порошке насыпают в чулки, и так ходит несколько дней. Гоголь-моголь, яичные желтки, взбитые с сахаром и ромом, также помогает от кашля, если принимать его натощак. Смешать сок редьки или моркови с молоком в равных пропорциях. Половина сока, половина молока. Принимать по столовой ложке 6 раз в день. Весной от кашля можно пить березовый сок или сок кленового дерева с